Святая Елизавета. Юлич, солдаты помнят вкус войны. Солдаты помнят вкус дорог, глотая копоть, гарь и пыль, следы усталые сапог. Войны писали злую быль. Солдаты помнят тишину и хриплый командирский мат, и взгляд пронзивший вышину, когда упал на снег комбат. Солдаты помнят вкус земли, она скрипела на зубах, ее терзали, рвали, жгли, в нее вжимали боль и страх. Она вставала на дыбы и принимала грудью сталь, окопы, братские гробы и пепел, траурную шаль. Солдаты помнят вкус войны, соленый, горький фронтовой. Кто выжил, тем остались сны, везут солдаты их домой. Солдаты помнят все бои, а ночью плачут и кричат. Им снятся мертвые свои, они приходят и молчат. Солдаты плачут по ночам, во сне, сжимая автомат. Их водят жены по врачам, все синится, их комбат.